Од новорічних канікул на дорогах Зміївщини сталось дорожньо-транспортних пригод. Таку ж цифру маємо і за аналогічний період минулого року. Проти постраждалих у 2013-му менше ніж торік. На території зміського району 9 дорожньо-транспортних проишествий. Из них э, случилось одно дорожно-транспортное происшествие э, э, с пострадавшими. В этом дорожно-транспортном происшествии, которое произошло на третьем километре автодороги харьков мерефа павлоград это в районе перекрестка ну, возле села Луговое, э, по пути движения на, в сторону города Мерефа автомобиль митсубиси Lancer э, попал в дорожную... То есть не человек, водитель не справился с управлением и совершил наезд, э, съезд в кювет, где совершил наезд на дерево. Водитель и три пассажира вышеуказанного автомобиля получили телесное повреждение разной степени тяжести. Вот, были доставлены в медучреждение, проводится и разбирательство по данному факту. Вот. А остальные же 8 дорожно-транспортных происшествий, это дорожно-транспортное происшествие, так называемое, с материальным ущербом, то есть железо, в простонародье говоря вот что а если сравнивать с прошлым годом за данный за аналогичный период 2012 года случилось такое же количество общее количество дорожно-транспортных происшествий но э, дтп с пострадавшим было больше их было три количество три дорожно-транспортных происшествий, в этих трех ДТП с пострадавшими пострадало 5 человек. То есть зарегистрировано, что пострадало было 5 человек. Ну, как и несложно, несложными арифметическими действиями видно воочию, что в да, за данный период времени, то есть, во-первых, наблюдается равенство 9 ДТП в прошлом году и в этом году 9 ДТП. Что касается пострадавших, в этом году на данный момент их меньше. От. По кількості дорожньо-транспортних порайшей менше три рази, так як в прошлом году три, в этом году одно. Основна причина ДТП це перевищення безпечної швидкості руху, кажуть даїшники. Круті маневрування на великій швидкості при ожеледиці можуть закінчитись зіткненням з іншим автомобілем, а іноді і перекиданням машини догори дригом. Наиболее такой причиной, скажем, которая влияет на, на совершение дорожно транспортных происшествий, ну, безусловно, сейчас э, зима на улице, конечно же, э, это львиная доля нарушений правил дорожного движения, которые приводят к дорожно транспортным происшествиям, это э, не соблюдение безопасной скорости движения. Согласно правилам дорожного движения водители с учетом дорожного покрытия, дорожной обстановки, видимости, э, там, технического состояния транспортного средства, даже своего опыта э, определяют для себя э, скорость так, э, безопасную, то есть таковую скорость, э, при которой они могут безопасно управлять транспортным средством и постоянно контролировать его движение, дабы не допускать, э, естественно, занос. Как правило, это все львин, э, большая доля это Человека занесло, съехал в кювет, либо врезался, ну, скажем так, в препятствие, в дерево, там, во враг слетел, перевернулся, вот. Что, что касается столкновений, ну, их, то есть, автомобиль, когда два столкнулись в автомобиле, их меньше. В основном это такие вот дорожно-транспортные происшествия, в которых человек, не соблюдая безопасную скорость, не справился с управлением допустил либо съезд, либо прокидывание во враг, в кювет, либо, там, в дерево, либо в другой, там, столб. Не може нарадувати, що за період різдвяних канікул жодна дитина не постраждала в ДТП. Працівники ДІС спільно з вчителями заздалегідь провели низку профілактичних заходів. Проте ДАІшники вже вкотре нагадують і водіям про необхідність неухильного дотримування правил керування транспортним засобом. Безпечна швидкість – це не значить, що в більшості випадків приїжджаєш, кажуть, я їхав там 50 км в час. Да, ніхто не говорить, що в основному їхали, а не привишали установленою. повторяю, подчеркиваю, установленную скорость на данном участке нет. Но все-таки, поверьте, безопасная скорость, если, конечно же, сплошной лед, выпал снег, его сразу же прикатали. Дорожные службы, конечно, не в силах моментально все дороги района очистить. Но ну, это и даже в Харькове, в областном центре, и в Киеве тоже. Ну, прежде всего, здравый смысл, понимаете, больше внимания, конечно же. Ну, неукоснительное соблюдение правил дорожного движения. Что касается управления транспортных средств в таких, вот, скажем, таких непростых дорожных условиях в зимний период времени. В умовах непередбачуваної погоди пішоходам самим треба подбати про свою безпеку. Державтоінспектор каже, що головне правило безпеки це перехід дороги у спеціально відведених місцях. Навіть якщо ви запізнюєтесь, не варто наражати себе на ризик. Нарушає правила дорожнього руху, Пішоходи в частності вибігають на проїжджу частину, хоча по правилам вони повинні посмотри направо, налево, пропустити транспортне средство, якщо таке є, тому що е, на місцях, ні оборудованих для переходу. На пешеходными переходами, конечно же, тогда автомобили имеют приоритет согласно правилам дорожного движения, а пешеходы должны посмотреть, пропустить и только лишь убедившись в собственной безопасности, в безопасном переходе проезжей части только лишь потом переходить в проезжую часть, дабы не создавать свою жизнь и подвергать опасности и других участников движения подвергать опасности. Большое внимание хочется обратить естественно взрослых, родителей, бабушек, дедушек, учителей на то, как у нас дети переходят в проезжую часть. Еще раз с ними не лишним будет провести беседу, не лишне будет по своим, можно сказать, ну да, скажем так, примером своим, конечно же. Для детворы показать, где переходить, как переходить. Если это, скажем, дети маленького возраста, первый класс, может быть, не лишним будет даже встать и лишний раз их провести в школу самостоятельно. Хотя, конечно же, сейчас если особенно дети школы, ну, скажем так, дети живут далеко от школ, конечно же, организовывается и подвоз с так называемыми школьными автобусами. Конечно же, это значительно снижает, э, во-первых, риск, то, что дети бегают, ну, скажем, идут по дороге там 5 километров, пока не дойдут в школу. Особенно касается, ну, в самом Змеевец школы близко расположены, а вот взять в районе, там, конечно же, да. Безусловно, детей возят в школы там и за 5, и за 8 километров. Конечно же, школьные автобусы, ну, какие они не есть, но все равно это, безусловно, э, конечно же, лучше, чем дети просто идут в школу. И также с, с самого в определенное время автобусы эти детей развозят домой.